Стук в окно. Зимой Виктор часто слышал ночью стук в окно. Сначала думал ветка, но однажды выглянул, и прямо в снегу у дома стояли четкие следы босых ног. Он закрыл шторы, но стук продолжился и становился все настойчивее. Утром он заметил на стекле отпечаток ладони, словно кто-то пытался войти. На следующую ночь он снова услышал стук, но теперь сразу в 2 окнах, в разных комнатах. Он обошел весь дом, проверил замки, а когда вернулся в спальню, понял, шторы распахнуты, окно настежь открыто, а на подоконнике уже лежал снег.